Друзья, приветствую всех. Я Александр Колодей. Это «Система». Мы продолжаем детально разбирать и анализировать основные события и тренды. И помогают нам в этом отраслевые эксперты и аналитики. Сегодня мой собеседник Александр Мусиенко, руководитель Центра военно-правовых исследований. Александр, здравствуйте. Здравствуйте. Поговорим сегодня про военное обеспечение, различные ИПСО, моральный дух рашистов. Ну и, собственно говоря, что ждет этого бункерного деда. Давайте начнем с того, наверное, что остается тайной за семью печатями, причем с недавних времен, относительно поставок вооружения в Украину. То есть, если вы помните, еще предыдущие Рамштайны сопровождались такими массированными информационными кампаниями, вплоть до калибров, что передается. Сейчас эта информация закрыта. Я, например, не видел, что передавалось по итогам последнего Рамштайна, ну или, возможно, информации было очень мало. Это такая своеобразная информационная тоже операция и воздействие на противника. То есть сначала пугать, а теперь не показывать и пугать еще больше. Ну, дело в том, что, как известно, есть, в принципе, отчеты, об этом говорил генерал Коволи, командующий войсками НАТО в Европе. Он же сказал, выступая, что на 98% Украина обеспечена всем необходимым для контрнаступления. Очевидно, что все решения по вооружениям были уже приняты накануне. Рамштайн, который был предыдущий, который крайний был, он касался того, чтобы урегулировать вопросы логистики. Раз. Второе, это очень важный момент, о котором мало говорят, но он имеет значение. Это производство. Логистика — это же не только передвижение по стандартам НАТО, это производство, это обеспечение. И вот сейчас, как мы видим, в Европе идут споры, да, там на фоне Франция, Польша, это должно быть в ЕС или, может быть, и вне. То есть, в принципе, это касалось вопросов, как теперь доставить максимально, скажем так, тайно то, что еще, возможно, не доставили, либо тех 2%, о которых идет речь, и плюс средства противовоздушной обороны. Это то, что остается очень актуальным, то есть в силу разных причин. Начиная от того, что необходимо прикрывать украинское небо от шахедов, прикрывать от ракет, от управляемых бомб, от угроз того, что во время наступления украинского будут использованы активно управляемые те же бомбы, плюс авиация российских войск и так далее. То есть, на самом деле, обратите внимание, несмотря на то, что номенклатура от того, что вы правильно обозначили, раньше все публиковалось, это как-то помогло России? Вот перерезать эти поставки. Больше помогло нам, наверное. Да, то есть, понимаете, все делается таким образом, что даже если что-то публикуется, делается максимально закрыто, неизвестно, когда поставляется, в каких объемах. Или, возможно, уже поставлено давно. Соответственно, достаточно много дезинформации. Мы общались накануне с военным экспертом, с полковником Романом Светановым, думаете, знаете его. Он сказал, что в предыдущем наступлении F-16, скорее всего, Украина не увидит, но частично они будут заменены зенитными комплексами, усилением ПВО и так далее. А насколько вообще заменяемы эти вещи? И действительно, насколько эта нехватка авиации будет чувствоваться при наступлении? Я думаю, что если мы говорим о наступлении, то, вероятнее всего, F-16 они предназначались все-таки и предназначаются. Я думаю, в будущем мы все-таки их получим. Это вопрос времени. Они предназначаются для нанесения ударов по наземным целям, в первую очередь. Конечно. Очевидно, что зенитно-ракетные комплексы в полном объеме этого не заменят. Они могут ответить на вопрос, каким образом обеспечить противовоздушную оборону. Да, то, что может обеспечивать и авиация. Но они не отвечают на вопрос, каким образом наносить удары по наземным объектам, наземным целям. Я думаю, что тут будет решаться вопрос JLSDB, это дальность на 150 километров, который уже используется украинской армией. В принципе, возможно, мы увидим еще какие-то сюрпризы. Вот тут интрига, что же в 2%? Ну, 98%, а 2% это что? Вот самый интересный вопрос. Почему? Потому что озвучена была бронетехника. Я так понимаю, сюда включили и самоходную артиллерию. 1550 единиц, плюс танки 250 и все. И ни слова больше о том, что поставляется. А я думаю, что этих 2% это основная интрига. И это основной сюрприз, который мы увидим уже непосредственно использование на поле боя. Рано или поздно все равно об этом узнаем. Вернусь все-таки к авиации. Авиация, по мнению экспертов, она в разы, там даже называла цифра до 10 раз, уменьшает потери наступающей армии при
при нашем контрнаступлении. Можно ли все-таки успешно наступать без авиации, учитывая использование всего, о чем вот вы сейчас сказали и перечислили? Ну вот смотрите, авиация действительно очень важна. Я согласен. Но давайте подойдем с другой стороны. А что нам делать, и есть ли у нас достаточно средств поражения для того, чтобы уничтожить систему противовоздушной обороны российских сил на оккупированных территориях? Сейчас в Крыму чуть ли не в каждом поселке, если не «Панцирь», то «Тор». Плюс С-300 и С-400. Необходимо понимать. Тоже касается Херсонской области, тоже касается левого берега, тоже касается и Запорожской области. То есть это тоже угрозы для авиации в том числе. Конечно, будут поражаться там ракетами «Харм», уже поражаются радары российских войск, будут поражаться. Но опять же таки угрозы для авиации тоже есть со стороны противника. Безусловно. И все кампании, которые проводились, на которые сейчас ссылаются достаточно много, США, опыт и так далее, они же проводились, как правило, против противника, у которых было меньше средств противовоздушной обороны, а было больше средств поражения огневого. То есть у США авиационный парк достаточно большой, плюс у них дальнобойные ракеты «Томагавк» и так далее. Это то, что можно использовать и подавливать огневые точки. Они привлекали до 1000 единиц. До 1000 самолетов для компании «Бурь в пустыне». Понимаете, это достаточно большие силы для того, чтобы подавить. Конечно, это ни в коем образе, ни в коей мере не нивелирует значение авиации. Она важна, но есть риски и угрозы. И для нас, как мне кажется, все-таки, помимо того, что авиация важна, и F-16 нам крайне необходимо, но если мы исходим из сегодняшних, скажем, условий, что нам, каким образом, то нам необходимо компенсировать средствами огневого поражения, неважно какими. Главное, чтобы они выполняли задачи по нанесению ударов в тыл противника, начиная с оперативного тыла и далее 150, 200, 300 километров. И тут, кстати, в принципе, есть хорошие прецеденты, которые мы уже использовали. Потому что как для обороны, так и для наступления. С теми же «Хаймерсами» мы прошли достаточно много, просто дальность необходимо увеличить. Давайте поговорим про живую силу. Цифры разные, ну как, они не сильно там разнятся, там около 400 тысяч военных на вот этом промежутке 1000 километров, чуть больше получается. Насколько, ну, можно сказать, подготовленными их можно считать? Какая часть из них вот недавно мобилизированных, вот это кто-то анализировал? И, то есть, как, ну, кому фактически, ну, то есть с какой силой, с каким сопротивлением мы сталкиваемся? Ну, необходимо отметить следующее. Во-первых, как оказалось, количественный компонент не определяющий в этой войне. Это безусловно. Это мы увидели на примерах того, что происходит. Вот обратите внимание, давайте пойдем от обратного, от наступления российских войск. Да, то, что происходило, начиная с конца января, начала февраля. Что происходило? Была озвучена цифра. Порядка 330-340 тысяч российских военнослужащих принимают участие в наступлении. Что мы увидели? Результаты. Да, то есть какой результат этого всего? Определенные тактические успехи на определенных участках. Все. То есть глобального ничего не произошло. Это результативно? Нет, конечно. Второй момент. То, как «Хаймерсы», я уже упоминал, проходились по казармам, по местам сосредоточения сил противника, достаточно эффективно. И может быть так, что 2 ракеты и 600-700 минус потери. Это тоже было. То есть это не определяющий фактор, раз. Второе. Этот контингент необходимо обеспечить вооружением. Чем обеспечивается сегодня российская армия, сухопутная составляющая? Я могу сказать, преимущество отдается танкам Т-62, Т-54. Элитные подразделения, в том числе, куда входят мобилизованные, есть еще Т-90. Есть еще Т-90, они еще там обеспечиваются. Ну, опять же таки, Т-90 были задействованы для наступления на Лиманском направлении. Вот где-то в лесах они там до сих пор на запад от Кременной и воюют. То есть нету какого-то успеха. Следующий момент. Обеспечение бронетехникой. Ну, все увидели и смеялись с МТЛБ, да, и с пулеметами, которые предназначены для морских боев. Они, кстати, требуют водного охлаждения. Это интересный аспект, как они туда затулили в МТЛБ, об этом история умалчивает на самом деле. Но это нюансы технические. Это следующий момент. То есть не хватает брони.
Чем компенсируют? Вот сейчас видно очень заметно, что все свои, скажем так, проблемы, которые есть у российских войск, они пытаются компенсировать артиллерией. Вот у них еще сохраняется артиллерийский потенциал. Хорошо, а если говорить о соотношении, понятно, можно без цифр, хотя бы пропорционально, соотношение бронетехники, танков сейчас, оно в какой вообще пропорции примерно? Но если мы посмотрим на пропорцию, то, которая была где-то, скажем так, в начале полномасштабного вторжения, да, когда вся инициатива была за Россией, это очевидно, то на сегодняшний день, если мы говорим о том, что Украина может выставить 250-300 танков, ну, суммарно, возможно, даже больше, это же еще наши не учитывается, это учитывается Да, я имею в виду не только да, с поставок, да, да, что только и захваченные, наши. и оставленные. То на сегодняшний день Россия использует суммарно где-то 500 танков на Востоке. Это те цифры, которые были. Это максимальный показатель, который есть у них на сегодняшний день. Плюс не только Восток, но и частично Юго-Восток. Все показатели, которые есть. Все. Что они хотели, я вам скажу. Они хотели Т-62 где-то около 2000 расконсервировать. У них получилось 400. Из 400 они потеряли где-то 70% уже. Но с другой стороны, вот эти кадры, которые обошли, наверное, весь интернет, переброска там Т-52, Т-54, они же тоже не должны как-то успокаивать, да? Мы же прекрасно понимаем, что они туда стянули, но по меньшей мере все, что уже, наверное, есть, понятно, из музеев, там еще откуда-то. То есть это достаточно внушительная ведь часть техники. Я бы, вот вы знаете, Ну, по поводу техники и танка я вообще не беспокоюсь. Вообще нету проблем. Почему? Потому что Т-62 они потянули на правый берег Херсонской области, когда поддерживали свои регулярные войска. Им это помогло сильно. Они потеряли Херсон. Т-90 стояли, прорыв и Владимир. Самые современные российские танки. Ну, помимо Т-14 «Арматы», неизвестно, в каком они вообще состоянии. Т-90 стояли под Изюмом. Сильно помогло, сильно спасло ситуацию. Танк же в обороне необходимо понимать, это система вооружений, тип вооружений, который необходимо использовать. Вернусь к живой силе. Вот мы все-таки говорили про цифру 400 тысяч. То есть это так и есть, около 400 тысяч или меньше? Ну, 369 называют. Это учитывая какие? Белорусская группировка в том числе? Да, все, кто находится на территории России сейчас, да, в Крыму, России, да, и приграничные области, которые есть у нас сейчас, где фиксируются, да, в первую очередь Белгородская, Брянская, Курская области. При успешном наступлении какой контингент военных должен быть у ВСУ? А все зависит от того, какие задачи будут реализовывать и поставлены. То есть мы же для того, чтобы ответить на этот вопрос, необходимо сказать, какие задачи ставятся и из чего мы исходим. Если мы исходим, есть в принципе понимание, что мы исходим из того, что, наверное, будет где-то один основной удар и какие-то отвлекающие, да, обязательно. Эффект неожиданности, я думаю, будет точно. То есть вот сейчас все прогнозы, которые есть, я думаю, что максимально все могут ошибаться, потому что именно так где-то и не будет. Вам не кажется странно, что тут могут ошибаться? По-моему, за эти 2 или 3 месяца уже и украинские эксперты, и все это российское информационное поле, потому что они наибольше, перемололи уже, по-моему, все варианты, которые только могли быть. Где это может... То есть за какие территории, учитывая географические особенности, они точно могут не волноваться? За какие территории они, например, они точно оставят? Но я это все слышал, вижу, и мне кажется, что, по-моему... Ну, нельзя сказать, что это очевидно, но, по-моему, все варианты уже... Ну, во-первых, на войне бывают часто черные лебеди, это однозначно. Это для одной или для другой стороны этот фактор необходимо учитывать. Во-вторых, необходимо учитывать то, что, как бы там ни было, но на сегодняшний день есть механизмы, в принципе, развертывания войск достаточно быстро и не так заметно для противника. Это второй фактор. И третий фактор. Обязательно будет какой-то сюрприз и неожиданность, но это обязательно. И вот теперь, отвечая на ваш вопрос, сколько необходимо. Понимаете, все будет зависеть от того, как будут развиваться боевые действия. А если, вот давайте представим себе сценарий, например, наносятся удары по тылам, и вот нечего подвести, ну нет БК. Как его подвести на передовую? Его нету. Что делать тем позициям, которые там остаются? Пускай там сидит 20-30 тысяч на каком-то участке. Они будут сдаваться. Или будут отходить, отступать. Все. То есть это один сценарий. Второй сценарий. Мы же должны допускать тоже эффект, что сейчас мы видим в российских СМИ идет накачка пропагандистская. Почему информационная? Они наверняка не очень уверены в силах и в моральных качествах сейчас своих бойцов. Я вам приведу пример. Вот, помните, когда было наступление российских войск, говорили о том, что возможно атака на запорожском направлении. Да. Вот они попробовали. Несколько раз провели разведку боем. Отошли.
Потом начали писать там методички, как действовать, какие проблемы были, потому что вот низкое качество подготовки и моральное состояние бойцов. Хотя они хотели наступать. Но они не смогли, они решили сконцентрироваться на Востоке, потому что подумали, что с таким контингентом ничего не достигнут. Это тоже о многом говорит. А вот вы сказали по поводу морально-психологического состояния. Вот вы верите в то, что при таком хорошем массированном ударе с элементами каких-то неожиданностей, да, черных лебедей, фронт посыпется? Это один из сценариев, да. Действительно, это может быть. Я не могу на 100% сказать, что именно так и будет. Но один из сценариев, который действительно может быть. О нем, кстати, даже и в «Нью-Йорк Таймс», если я не ошибаюсь, написали. Западная пресса да, последние 2 месяца пишет, запутывая и нас, и противника. То есть это один из возможных сценариев. Ну а все остальное покажут непосредственно бои. Тут уже... Еще один сценарий, о котором многие говорят, это фактически вот эта информационная кампания, которая продолжается последние месяцы. И сейчас уже там в истерике бьются часть российских пропагандистов, говорят, что никакого наступления не будет, что нас просто, бытовым языком выражаясь, разводят. Вот, что Украина просто тянет время, получая там дополнительную технику, готовясь. А так, может, на самом деле в этом и есть какая-то логика? Мы это обсуждали с рядом военных экспертов, что действительно поставить, грубо говоря, очень сильный заслон и потом, грубо, нарезать территорию уже небольшими участками, продвигаясь вперед и экономя при этом ресурсы, ну и самое главное, человеческий ресурс. Вполне возможно, конечно. Более того, то есть, опять же таки, а почему в России кто-то решил, что обязательно должно все быть анонсировано, и их про это поинформируют и поставят в известность? Нет, конечно. Опять же, такие эффекты неожиданности. Плюс необходимо понимать, вы обратили внимание, что сейчас, вот мы сказали про СМИ 2 месяца, они запутывают всех. Это тоже функция определенная. Да, всех, да, это тоже функция определенная. А теперь попробуй разберись. Отдели зерна от плевел, пойми, где тут истина, где тут правда, где неправда, где... Масса вариантов сейчас. И действительно, в этом-то и есть, как мне кажется, серьезный плюс. Вот мы там общались с коллегами недавно о роли СМИ и о том, что, вот, вы знаете, у нас там иногда советуют информационную тишину, но тишина должна быть. А каких-то, понятно, мы это все прекрасно понимаем. Военные тайны и вообще служебная информация, все это понятно. Но представьте себе, если бы вообще была информационная тишина. Было бы лучше? Конечно же нет. Поэтому лучше пускай будет вот этот весь круговорот, и пускай лучше сидят там, разбираются, что где правда, что нет. Да, нежели вообще ничего. Это тоже фактор, как мне кажется, достаточно такой. И они поэтому и нервничают, понимаете? То есть, а как? Министр обороны США на одном из Рамштайнов сказал, что вот уже весной. Да, вот уже скоро наступление. Вот, да. Тут уже тоже говорили, что вот уже там где-то 30 апреля. Теперь вот Пригожин начал говорить о том, что после 2 мая. Он решил, он уже точно замерил. Все публикуют там прогнозы погоды, показывают, в общем, что происходит. Да. Ну, они все стали метеорологами, попробовали грунт, увидели, как качество, все. Только же факторы другие, что а кто пробовал, кто знает, как реагирует грунт на, например, танки «Леопард» или другие тяжелые. Знаете, еще не ошибусь, если скажу, что, знаете, путают так называемые миротворцы, в кавычках, которые периодически забрасывают эти идеи Украине про переговоры в обмен на часть территории. То это президент Бразилии, то министр обороны ряда стран. Не буду перечислять, думаю, вы все хорошо знаете эти заявления. Так вот, что это? Это попытка, может быть, в каком-то отношении оттянуть это наступление, потому что каждый раз, когда появляется, вот такая же история была в точности летом, перед Харьковским наступлением, тоже начались голоса, давайте поговорим. Да, я думаю, что очевидно, что Кремль использует некоторые, скажем так, козыри, которые у них есть, для того, чтобы повлиять на украинскую позицию. Я думаю, что они ничего не добьются из этого, ничего не будет. Более того, я думаю, что даже и разговор украинского президента Зеленского и китайского Си Цзиньпиня, это тоже, вы обратите внимание, я когда почитал о том, что Global Times английская, да, которая пишет о внешней политике Китая, написали о предмете разговора, и сначала ядерное оружие, последовательность, потом садитесь за стол переговоров, и дальше там уже остальные. Ну, то есть, как мы это расшифруем? Что не контрнаступайте, потому что Россия может применить тактическое ядерное оружие, там, и давайте как-то садитесь, подписывайте там какое-то перемирие, что-нибудь.
Ну, очевидно, что этого не будет. А если мы пойдем, опять же, таки от обратного, почему это происходит? Очевидно, если вот Россия настолько уверена в том, что она может контрнаступление отбить, и все хорошо у них, ну, что переживать? Почти 400 тысяч войск, ну чего переживаете? Отобьете, а если переживают, если используют такие козыри, причем, обратите внимание, Китай, Бразилия, президент Лула. Там Причем все, президент да. Бразилии в Китае об этом заявил. Да, то есть вот идет этот, более того, но это уже выглядело вообще для меня немножко, ну при всем уважении, когда министр обороны Ирака, извините, министр иностранных дел Ирака на встрече с украинским коллегой заявил, ну в Ираке, видимо, уже все хорошо, уже все мирно, прекрасно, они уже решили мирить нас. По Китаю, знаете, вот действительно многие пишут, что дракон проснулся, ведь смотрите, целый комплекс мер и спецпредставитель, который поедет, это же тоже все время, то есть пока он всех объедет, пока он со всеми переговорит, то есть понятно, в Китае немножко по-другому течет время, они никуда не торопятся, в отличие от нас, потому что мы каждый день теряем людей, каждый день, ну, это угроза сумасшедшая. Вот все-таки вы больше сторонник того, что Китай в данном случае подыгрывает России, или что Китай все-таки хочет, знаете, немножко поменять свою роль, потому что, будучи миротворцем, ну, как бы меняется угол наблюдения, да, то есть последние несколько месяцев они же тоже как такие соучастники, потому что их же постоянно обвиняют в том, что они поставляют туда дроны, комплектующие и так далее. Когда ты становишься миротворцем, ну, совершенно же по-другому начинают на тебя смотреть. Я думаю, что у них был прекрасный шанс, но то есть у Китая был прекрасный шанс зарекомендовать себя с абсолютно прекрасной стороны и стать точкой притяжения для многих стран. Абсолютно. Но, как мне кажется, он теряет сейчас это все, потому что, по моему мнению, он подыгрывает России. И это видно. И даже этот представитель, о котором вы упомянули, это обязательно должен быть бывший посол в России. 10 лет. Да, почему так? То есть это тоже вопрос. А чипы, комплектующие, которые поставляются, понимаете? То есть достаточно много аспектов. Самое главное, мне кажется, что нам всем станет легче, если мы просто вот так поймем, что на сегодняшний день, в принципе, Китаю выгодно то, что происходит, поскольку Россия в том состоянии, в котором она есть, в полной зависимости от Китая. И то, куда она движется. Да, и Китай диктует все свои условия, получая все, что ему необходимо. Зачем ему прекращать это состояние? И Путин им выгоден в этом плане тоже, пока он на должности. На позапрошлой неделе в Украине был генсек НАТО. Прозвучало ряд очень важных заявлений. Как вы считаете, что Украина все-таки ждет летом? То есть будет ли какое-то обоюдное движение? То есть нам откроют двери, или, как сказал министр обороны Германии, они будут приоткрыты на протяжении еще какого-то времени? То есть что мы получим? Я думаю, что есть вероятность того, что ветер украинского наступления, контрнаступления так приоткроет двери. Если они будут уже приоткрыты, то он сделает остальную свою работу. Но я думаю, что я исхожу из чего. Дело в том, что было известно, что если на саммите в Вильнюсе не будет принято никаких решений для Украины, украинский президент не поедет. Но исходя из того, что перед отъездом генеральный секретарь НАТО Столтенберг давал интервью и сказал о том, что он передал украинскому президенту приглашение, и Владимир Зеленский ответил утвердительно, что он поедет, я допускаю, что действительно договорились о каких-то решениях, которые должны быть приняты. В противном случае, как мне кажется, просто так, с церемониальной, с декларативной целью украинский президент не будет ехать. Поехал бы министр иностранных дел, вице-премьер по евроинтеграции, кто-нибудь бы поехал. Но не президент. Очевидно, что, я думаю, два вопроса будут. Это, во-первых, принципиально решить, что Украина станет членом НАТО без механизма ПДЧ, плана действий, и, возможно, какие-то сроки будут обусловлены. И второе, это необходимость гарантий безопасности для Украины в том или ином виде. Столтенберг уже начал это предварительно озвучивать 500 миллионов евро в год, там помощи Украине и так далее. Но я думаю, это будет развиваться. Как быть со статусом воюющей страны? А тут же вопрос в том, что, смотрите, по поводу воюющей страны. Очевидно, что пока воюем, в НАТО не примут. Наверное, так необходимо. До 11 июля победим. Дай бог, тогда примут, наверное. Но вопрос в чем? Что пока мы будем идти по этому пути, нам необходимы гарантии. Да? То есть, самое главное это гарантии. И я вижу, что отдельные страны Альянса могут просто присоединиться. В случае, например, Швеции и Финляндии не было гарантии от НАТО. Брюссель не давал гарантии. Дали гарантии страны-соседи, да. Норвегия, Дания, и дали гарантии Британия и США.
как отдельные государства, просто как суверенные государства. В этом случае я допускаю, возможно, похожие условия. А НАТО будет гарантировать то, что они готовы и двери открыты, действительно подтвердят. И, в принципе, и дальнейший путь действия. То есть, какие шаги необходимы. То есть, по времени. Какая будет реакция России? Проглотит? Нет, ну, конечно, будет истерика. Ну, очевидно. То есть, мне кажется, что это понятно. Если, смотрите, если они борются до сегодняшнего дня за то, чтобы было отменено решение саммита в Бухаресте 2008 года. Вот помните ультиматум Путина, так называемый, декабря 2021 года? Что там было написано? Отменить решение Бухарестского саммита. Вернуть все назад? Да. Одно из условий. 15 лет назад. А представьте себе, что сейчас будет решение не просто о том, что двери открыты, а о том, что Украина станет членом НАТО без ПДЧ и станет, например, как только они запишут, что там война прекратится, горячая фаза или так далее. Конечно же, будут реагировать. Но я думаю, что мы уже увидели способы реакции России. Я не думаю, что как-то это будет сильно пугать кого-то. Александр, последний вопрос. Общался с многими экспертами, тоже достаточно часто его задаю. Путин проиграл? Да, он стратегически проиграл. Но он еще, скажу так, он ранен. Он истекает кровью, но он все же еще как зверь, который ранен, он все-таки продолжает быть еще опасным. На что он способен? Ну вот когда спрашивают, например, вы знаете, о том, способен ли Путин применить и отдать приказ о применении ядерного оружия, я бы не стал этого исключать. Такие риски, они и существуют. И поэтому тут уже все в руках его, наверное, ближайшего окружения, которое это видит и понимает, и которое может это остановить при определенных условиях, там, договорившись и так далее. И я думаю, что, скорее всего, где-то оно так и будет. Ну, то есть он не применит, но он будет где-то, опять же, таки говорить об эскалации, и все-таки будет. Но то, что он действительно опасный, не только для Украины, а для мира, это действительно на сегодняшний день факт. Я думаю, что это понимают и так называемые элиты вокруг него тоже. Будем надеяться, что до этого не дойдет, по меньшей мере, до этого точно не доведут, ну или как-то предотвратят. Александр Мусиенко, руководитель Центра военно-правовых исследований, гость системы сегодня. Друзья, подписывайтесь на канал, пишите ваши комментарии, версии, ставьте лайки. Всего доброго и берегите себя.